Совсем недавно я записал такой экспериментальный формат, где отвечал на рандомные обувные вопросы. Так вот, сейчас решил повторить этот формат. В этот раз разберем несколько новых вопросов, которые, может показаться дурацкими, но они, опять же, актуальные. Поэтому оставайтесь, здесь будет только прикладная польза. Первый вопрос. Бывают такие случаи, когда скрипит обувь. В чем причина и что с этим делать? Причина номер один. Если эта пара совсем новая, то, скорее всего, это производственный брак. Что здесь может быть? Скорее всего, внутри, в ботинке, подошву просто плохо приклеили. Либо сэкономили на клее, в общем, намазали тонким слоем. Скорее всего, просто не по технологии. Это брак на производстве. И такую обувь надо обменять, отремонтировать или сдать просто обратно в магазин. Почему я говорю, что даже если вы уверены в своем размере, обувь обязательно нужно примерить и сделать несколько шагов туда-сюда, понять. Почему? Потому что при визуальном осмотре, да и вообще не разбирая ботинок, практически невозможно понять о том, что она у вас будет скрипеть. Поэтому такой брак можно понять исключительно только одев и пройдясь, скажем так, по комнате туда-сюда. Вторая причина, почему может скрипеть обувь, это, например, если она прошита нитками, и нитки эти ходят туда-сюда. Нитки могут быть недостаточно эластичными, либо недостаточно сильно затянуты и так далее. Такое тоже бывает. Третий момент – это конструктивная особенность. Может быть такая у обуви, просто не очень продуманная, что, например, кожаный язычок трется об кожаный подклад самого ботинка. И такое бывает частенько. Мы, кстати, действительно, когда создаем обувь, этот момент тестим, обращаем на него внимание, потому что никому не хочется ходить как Спанч Бобу. И поэтому мы специально подбираем притирку материалов, либо разные материалы, либо еще что-то, либо конструктивное что-то меняем, чтобы это не терлось. Еще есть такой момент, почему это может произойти. Например, очень жесткая кожаная стелька, она трется об ботинок изнутри. Кстати, еще одна причина может быть, если обувь у вас старая, то есть она раньше у вас не скрипела, и тут вдруг начала скрипеть. То есть, скорее всего, у вас что-то внутри деформировалось, и без ремонта вы, скорее всего, сами, не разбирая эту обувь, не сможете определить, что именно стало причиной. То есть там могла, например, какая-то кожа где-то износиться, треснуть, либо рассохнуться, например, опять же, внутри клей, и у вас ботинок ходит об подошву местами, то есть плохо закреплена. Еще не отвалилась визуально, но внутри уже плохо стало крепиться. Поэтому причин может быть масса разных, поэтому в любом случае я рекомендую обращаться к профессионалам, чтобы решить этот вопрос. Вопрос, что делать, если обувь красит ноги или носки изнутри. Особенно неприятно, если обувь черная, ты надеваешь белый носок, и когда приходишь к кому-нибудь в гости, такое ощущение, как будто ты не стирал носки. Ты такая, типа, вы что, пол не помыли? Я к вам в белых носках пришел в гости. На самом деле, скорее всего, это действительно из либо очень дешевой краской плохо прокрашен подклад в обуви. Чаще всего такое, конечно, происходит с кожей, да, с кожаным подкладом, либо, может быть, излишне много пигментов краски на коже. Здесь что можно здесь сделать? Здесь, на самом деле, можно эту кожу, во-первых, протереть спиртом или уксусом и после этого просушить, то есть стереть вот эти излишние пигменты. Потому что, как правило, если у вас подклад кожи красится, какое-то время, несколько носков вы испортите, и там, например, через несколько месяцев у вас она перестанет краситься, потому что сотрутся все эти пигменты. Соответственно, можно этот процесс ускорить, просто протерев там спиртом, уксусом и так далее. Либо, есть еще такой вариант, есть средство, которое называется стоп-цвет. И разные аналоги его на любых крупных маркетплейсах вы можете найти. После того, как нанесете это средство, оно как бы замораживает эти пигменты, и материал перестает их отдавать. То есть ноги, носки и так далее перестают краситься. Вот такие есть варианты. Супер, мой третий вопрос. Какие вообще существуют виды кастома кроссовок? Расскажи, пожалуйста. Кастома кроссовок. Да, я хочу закастомить кроссовки, например, это вышивка или это краска. Что вообще существует? Прикольно. Смотри, здесь есть несколько вариантов. Первый, самый популярный, это отдать кроссовки художнику, и это уже будет такая ручная работа. Как правило, это стоит дорого, типа как татуировка, да? То есть, если ты отдаешь хорошему мастеру, в ком ты уверен, то это, соответственно, будет стоить значительно дороже, чем когда ты передашь какому-то начинающему художнику. Но и
шансов испортить очень-очень много, потому что ты рисуешь специальной краской на коже. И да, ее там где-то можно в моменте подтереть, но краска может расплыться и так далее, может произойти что угодно. Я не просто так это с татуировкой как бы сравниваю. Вот, помимо этого, кстати, у нас была такая функция Custom Tattoo, можно было какое-то время назад, у нас были художники, и можно было на обуви что-то нарисовать. Кстати, да, у нас тут в кадре стоят, у нас даже была выставка с кастомными кроссовками, которые мы делали в Москве в Тренд-Айленде. У нас было 14 офигенных художников, некоторые пары у нас продались, некоторые стояли в магазине в торговом центре Атриум. Сейчас пока этот магазин переезжает, и они временно у нас здесь на складе стоят. Вот. А дальше. Есть еще другой вариант кастома кроссовок. Это гравировка. То есть есть прям специальные лазерные аппараты. Туда можно положить непосредственно саму пару обуви, ну, по полупаре, да, и оно лазером тебе что-то нарисует. Но это будет не цветной вариант, это будет вариант именно, ну, черно-белый, скажем так, это лазер. Вот. Есть еще вариант, опять же, вышивки. Вышивку, правда, обычно делают на этапе, когда обуви еще нету готовой, то есть это лучше заказывать заранее. То есть на раскроенных деталях сначала наносится вышивка, и после этого уже сшиваются и создается обувь. Вот. И четвертый вариант еще, который есть, это термоперенос, да, DTF, есть такой метод, фактически это принт. На принтере на специальном распечатывается такая, как в детстве была переводилка, и с помощью термоперевода таким утюгом оно переносится. Вот, тоже классная штука, оно работает из кожи, из замши, из тканью и довольно стойко держится, в общем, классный вариант. Поэтому ее можно делать на готовой обуви, есть специальные такие насадки для термопринтеров, и в целом есть компании в Москве, которые этим занимаются, мы тоже, кстати, с этим чуть экспериментировали. Я думаю, скоро мы что-нибудь такое введем. Четвертый вопрос по поводу того, что иногда у каких-то людей бывает после активной носки, либо вы просто надели кроссовки или кеды, или другую обувь, пахнут неприятно ноги. Дело все-таки больше в качестве материалов, или это уже исключительно как-то генетический вопрос? Ну, это на самом деле, да, совокупность факторов, и то, и другое играет роль. Конечно, генетический вопрос, он имеет место быть. Второй момент — это, конечно же, образ жизни этого человека, потому что состав его, как бы, влагоотделения на ногах, потоотделения, скажем так, он тоже зависит от того, как человек живет, чем питается, там, что пьет, занимается ли спортом, как у него вообще в целом с обменом веществ. Ну и, конечно же, очень-очень важный аспект, который, наверное, больше двух других имеет влияние, это непосредственно качество материалов. То есть натуральные материалы, как правило, они не оставляют в себе эту влагу, они сразу же ее отпускают, и там не заводятся бактерии, потому что имеют неприятный запах, в первую очередь, бактерии. И они размножаться любят очень в синтетических, недышащих материалах. Поэтому, если какой-то совсем дешманский серпантин, дермантин, кожзам и всякое такое, то в такой, в общем, синтетике бактерии очень любят поселяться и жить. Но здесь можно пользоваться дезодорантами для обуви, но в целом это тоже, ну, такое. Короче, они убивают бактерии, но это недолговечная история. Мой последний, пятый вопрос. Я выбираю обувь на зиму, и у меня два варианта. Первый — это взять на толстой подошве, но без меха, либо взять на тонкой подошве, но там есть натуральный, например, мех, или, может, синтетический. Но на самом деле здесь несколько будет еще аспектов дополнительных. То есть, выбирая городскую обувь, конечно, лучше на высокой подошве и с утеплением. Вот тогда шансов не замерзнуть и не подскользнуться будет больше. То есть первое, что подошва, она очень сильно влияет на то, насколько будет тебе скользко. Вот, на льду. Протектор, сам материал резины или там эво или полиуретана из того, из чего у тебя сделано, в общем. Подошва очень-очень сильно влияет. Протектор очень сильно влияет. Вот. Потом, если говорить про замерзну, не замерзну, чем толще подошва, конечно, тем меньше туда проходит, скажем так, холода, да, от земли. Но при этом, при всем, толстая подошва, например, из резины, она будет довольно тяжелой.
То есть это тоже важный аспект, который нужно учитывать. Вот. Что касается меха. То есть кто-то, вот я, например, я не ношу, ну, как правило, не ношу обувь утепленную по городу. То есть я чаще передвигаюсь на автомобиле или там на общественном транспорте, но при этом, при всем, или там на такси много не хожу. Больше 10-15 минут, как правило, от точки до точки я на улице не провожу. И мне вообще достаточно даже там минус 10, минус 15 обычных самых там кожаного подклада в обуви. Эта подкладка как бы меня вполне на эти 10-15 минут удовлетворяет, и у меня ноги не мерзнут. Вот. При этом, при всем, в помещении мне тоже очень комфортно и не требуется мне переодеваться. Вот. Кто-то, наоборот, гораздо больше ходит, часто туда-сюда, в общем, в движениях, да, в таких, и поэтому ему вот очень-очень важно иметь утепление. Поэтому для города в целом, например, в Москве очень-очень много соли, поэтому я бы выбирал на высокой подошве с хорошим протектором, чтобы не испортить там кожу, замшу, да, то есть из чего сделан верх ботинка помимо подошвы. Но при этом, при всем, я бы выбирал без утепления, например. Вот. И можно выбрать и без утепления даже на тонкой подошве, но это если совсем вы от подземной парковки до подземной парковки. Поэтому лучше взять высокую подошву и так далее. Наш выпуск подходит к концу. В этом моменте я обязательно вас призову к тому, чтобы поставить лайк под этим видео, написать в комментариях вообще, что вы думаете на все эти 5 тем, а может быть у вас есть свое какое-то мнение, давайте пишите, подискутируем с вами. Вот, обязательно подпишитесь на этот канал, поставьте колокольчик и, конечно же, найдите в описании ссылку на мой телеграм-канал, где я в режиме онлайн рассказываю о том, как строю свое производство обуви здесь, в Москве, вообще, какие у нас есть достижения, какой мы сейчас этап проходим, какие у нас сложности, какие у нас новинки в магазине, в конце концов. В общем, все, что происходит, я практически в онлайне пишу туда, поэтому обязательно подписывайтесь и будем оставаться с вами на связи. Ну и пока-пока.